пойдем на танцы вечером. Хватит уже над этими картами чахнуть. Кажется, это была любовь с первого взгляда. Я Саша. Приятно познакомиться. Женя, очень приятно. Можно я провожу тебя завтра? Можно? Ты станешь моей женой. Согласна. Вечно у тебя воротник задирается. В Горной Республике Илистан продолжаются боевые действия. Советские войска несут потери. Я должен ехать туда. Так нас разлучила война, и я приняла тяжелое решение. Я должна это сделать, мама. Я должна туда ехать. Ради него, ради Миши. Орлов Евгений Сергеевич. У меня была жена, Орлов. Она погибла. Ты врала мне все это время, Женя, каждый день. Саш, пожалуйста, прости меня. Я не могла иначе. Значит, тебе не будет дела?